Vedere che mi faccio da cavare. Vedere che impazzisco e poi mi spara. Отходим, капитан? Подожди немного. Я Ларри Мур. Бывает. Но все равно это великолепно. Как это все у вас хорошо получается? Разрешите, мадам? Удобнее всего начинать с одного шарика. Раз. Прошу вас. Благодарю. Оказывается, не так просто. Немножко навыка, как, впрочем, в каждом деле. Вы разрешите мне оставить этот шарик у себя? Хочу попробовать. Пожалуйста. Благодарю. Желаю удачи.